нахуй в багажник залез. Как у собак развивается вот это вот ебальник, когда они высовывают. Вот ему до, блядь, Лос-Сантоса из палета охота в кузове ехать. Топ-тема. Всем рекомендую. Бля, вот так вот вроде о корешах думаешь, чтобы не сидеть в салоне, не пердеть им, не портить настроение. Думаешь, блядь, сяду в кузов, блядь. А нет, настолько... блядь, я еще мог. Тебя еще собакой, блядь, назовут. Блядь, не волком даже, а собакой, нахуй. Волком, волком, волком. Нет, ну ты можешь быть волчарой пердящей, если тебя так устраивает. Просто лишь одно слово. Секунду. Ну, лишь бы не ночным волком, да. Это точно, да. Блять! Давай, волк, блядь, нахуй! Блять! Ай, господи, какой позор! Ой, сука! Ладно, ничего. Озвучиваю дальнобойщиков. Пошел ты на... Козёл. Все, тормози, тормози. Да чё, блядь, да... или нет? Илюх, сорян, догоняй. Профессиональная команда. Сейчас, пока давай, Илюха, дождёмся. А, давай. Ну, я очень-очень медленно. Там чудеса на виражах, подожди. Илюх, пересаживайся. Да-да-да. Как будто форсаж снимаю. А ты можешь как форсажа перепрыгнуть из одного кузова в другой? Опа. Ой, блядь. Такой ДЦП, типа, ты ебальником. Ой, блядь. Я пытался. Гаси гнидосов. Да-да-да, уже. Какого хуя, блядь? Подожди, а он ебальником, когда врел, кстати, умер, а сейчас умер? Да, уже. Ай, блядь, вообще что. Ладно, я вас догоню на чем-нибудь другом.